Всем здорово, чуваки! И девчонки! В одном из прошлых видеороликов мы проверяли пену для бритья, насколько добросовестно производители относятся к своей продукции. А именно мы сравнивали вес самой пены для бритья с тем, что производители написали на баллончике, а также ее объем. Кстати, если вы этот ролик еще не видели, обязательно здесь по ссылочке перейдите, посмотрите, было очень интересно. Ну а так как этот видеоролик вам очень понравился, мы решили снять еще одну часть. Но на этот раз мы уже взяли разные дезодоранты. Мы взяли 4 разных дезодоранта разных производителей, из них 2 вот таких вот бюджетных варианта, один это 365 дней за 50 рублей и какой-то неизвестный за 120 рублей. А также мы взяли 2 известных производителей, Old Spice за 250 рублей и Axe за 300 рублей. Но перед тем, как мы приступим к эксперименту, нам для начала нужно взвесить каждый из этих баллончиков. Для этого нам понадобятся весы. Ну а первый это баллончик 365 дней. Его вес 148 грамм. А следующий это дезодорант X-Style. Его вес также 148 грамм. Это немножечко странно, потому что здесь объем 145 миллилитров, а здесь 150. Хотя, возможно, здесь просто баллон тяжелее. Так, Леха, давай посмотрим, какой вес более дорогих баллончиков. Ну, на очереди у нас Old Spice, точно такой же стоит у меня дома, поэтому мне очень интересно. Его вес 134 грамма. Но и не менее популярный дезодорант это Axe. Его вес 133 грамма. Становится только интереснее, если более дешевые баллончики весят примерно на 14 грамм больше, чем более дорогие, значит ли это, что жидкости в них будут весить больше, чем более популярных? Давайте это узнаем. Для этого нам понадобится стакан. Сейчас стакан стоит на весах, и наши весы показывают 0 грамм, а это значит, что мы можем приступать к эксперименту. Каждый из баллончиков мы будем выпшикивать по очереди, так как если мы выпшикаем все, первый будем измерять, остальные могут уже выветриться. Поэтому давайте начнем с первого 365 дней за 50 рублей. Так, ну что, погнали, что. Слушайте, 365 дней не такой уж плохой запах, кстати. Но немного освежитель воздуха напоминает. Честно говоря, палец начинает замерзать. Ну все, он уже не пшикает, кстати. Все, внутри уже ничего нет. Давайте проверим вес. Итак, вес самой жидкости 17 грамм. Знаете, я, кажется, нашел проблему у дешевых баллончиков. Газа здесь уже нет, но при этом жидкость, как вы слышите, осталась. Но давайте посмотрим, что нам покажет более дорогой баллончик за 120 рублей. Выглядит не так уж дешево, согласитесь, по сравнению с 365 дней. Но давайте посмотрим, что нам он покажет. Но для начала поменяем стакан. Как мы поняли, вам очень нравится рубрика, где мы проверяем, сколько в чего-то в чем-то и сравниваем это. Поэтому, если вы хотите, чтобы эта рубрика продолжилась дальше, потрать секундочку своего времени, спустись под этот видеоролик и нажми на кнопочку лайка. И также рядом есть кнопочка подписаться, нажми на нее, сделай ее серой, и ты станешь нашим подписчиком. Но если ты подписан, ты красавчик! Итак, давайте узнаем, сколько жидкости в этом баллоне. Лех, как думаешь, больше или меньше, чем в самом дешевом? Я думаю, что все-таки будет больше. Мне кажется, наверное, тоже. Как-то он ощущается тяжелее в руке. Давайте. Значит, 3, раз, два, 3. Вот этот прям пахнет уже дезодорантом настоящим, потому что тот как будто освежителем воздуха пах. Ну да, ну вообще лайтовый такой. Слушай, он идет прям уверенно. Согласен, нету вот этих пробелов. Да. Кстати, заметьте, что наклон баллончика у нас везде одинаковый. Слушай, ну он не сдается. Как Леха сказал, у него нет прерываний таких, что он не плюется, а он продолжает. Сжатого воздуха у этого баллончика намного больше, чем вот у этого дешевого. Но пахнет в ангаре очень вкусно. Этот баллончик набрал уже 21 грамм. Это уже больше, чем у предыдущего, а он все еще работает. Какой 23 уже, Лех? Капец, да что такое-то? Ты, блин, когда-нибудь перестанешь пшикать, нет? О! Все. Чуть-чуть меня не хватило до конца. Не, подожди, тут чуть-чуть есть еще. Если в дешевом баллончике жидкость оставалась, то есть слышно, да, то в этом ничего нет вообще, абсолютно пусто. Но давайте взглянем, сколько покажут весы. Вес этой жидкости 27 грамм. Несмотря на то, что масса этих баллончиков одинаковая, жидкости у них внутри абсолютно разное количество. Очень удивительно, кстати. Давай посмотрим, что покажет Old Spice. Ставим чистый стакан и выпшикиваем следующий баллончик. Ну а на этом баллончике есть вот такой интересный замочек. Открываем его и начинаем. Сейчас будет очень вкусно пахнуть. Old Spice — это офигенно вкусный дезодорант. Я люблю Old Spice. О, капец, он вообще
Блин, он вообще жесткое облако какое-то дает. Пена пошла. Да, пена? Ну как будто вот так вообще. Осадок белый. Там какое-то молоко как будто. Лех, тебе не кажется, что в ангаре стал какой-то туман сейчас? Смотри, весь стакан белый стал. Ну это какой-то необычный дезодорант. Не, ну что-то собирается. Это радует, потому что я уже думал, это все испаряется так быстро, что ничего не скопится. На самом деле есть. Это что-то реально похожее на какую-то, не знаю, какую-то сметану или сливки. Что, все? Все. О, я сегодня домой приду прям весь напшиканный такой, надухаренный, вкусно пахнущий. Не, ну слушайте, внутри жидкости также нет. В принципе, вся жидкость отсюда вышла так же, как и отсюда. Пока что в минусе остается только 365 дней. Так, ну давайте взвесим. Ну и в этом дезодоранте получилось 15 грамм жидкости. Как ни странно, вес жидкости в этих баллончиках примерно одинаковый, но консистенция этого баллончика сильно отличается от дешевых. Ну а запах Old Spice мне нравится больше всех. А знаете почему? Потому что я на коне. Но у нас остался самый популярный дезодорант, это Axe. Для этого поменяем стакан. Так, ну Лех, давай выпшикивай, посмотрим на консистенцию, может там вообще ничего не окажется, может он сразу испарится. Давай глянем, раз, два, пшикай. А по запаху-то какая хрень, вообще, вы не представляете. Ну набирается быстро. Набирается быстро, но такое ощущение, как будто мы дешевый выпшикиваем. То есть в этом случае тоже похоже на обыкновенную жидкость, но посмотрим, сколько она нам выдаст веса. Эта жидкость, кстати, по цвету отличается от других. Если до этого были прозрачные, какая-то белая, то это уже что-то такое зеленоватое, что ли. Мне кажется, Axe не должен подвести, здесь должно быть как можно больше жидкости. На самом деле я сейчас думаю, что уже точно выиграет, там еще как будто половина. Блин, да сколько там? Вообще. Мы уже минуты 2 пшикаем, что такое? Не, ну прям наглядно видно, что здесь очень много прям жидкости. Ставьте обязательно лайк, если вы когда-нибудь пользовались этим дезодорантом Axe. Что, все походу, да, Лех? Все, закончилось. Всё. Ну давай посмотрим, сколько там у нас по весу выходит. Ребята, у нас у Axe 34 грамма. Это победитель. Сейчас мы увидели наглядно, сколько жидкости в каждом из баллончиков. Но, естественно, при выпшикивании у нас часть этой жидкости просто испарялась. Но для того, чтобы узнать точный вес жидкости в баллончиках, для этого в начале ролика мы измерили вес баллончиков до использования и из этого вычтем вес баллончика после использования. Ну а теперь давайте взвесим каждый из баллончиков. 365 дней у нас весит 62 грамма. До использования этот баллон весил 148 грамм. Вычитаем 62, получаем вес жидкости 86 грамм. А следующее это X-Style. Вес баллона 50 грамм. Изначально баллон весил также 148 грамм. Вычитаем 50, получаем 98. Самый вкусненький дезодорант Old Spice. Этот баллон весит 41 грамм. 134 минус 41, получается 93 грамма весит жидкость Old Spice. Ну и последнее, Axe. Вес баллона 38 грамм. 133 вычитаем 38, получаем 95 грамм весит жидкость Axe. По итогу в самом дешевом дезодоранте на самом деле меньше жидкости, как мы и напшикали. Ну а вес жидкости 3 остальных баллончиков в среднем 95 грамм. На своих экранах вы сейчас видите объем жидкости каждого из баллончиков. Наш эксперимент подошел к концу. Каким дезодорантом пользоваться, решать только вам. Ну а нам ставьте лайки, подписывайтесь внизу на канал. Всем пока!